В Азбестовском городском округе состоялись традиционные городские соревнования «Школа безопасности» и конкурс «Костер», посвященные Всемирному дню гражданской обороны, который принято отмечать 1 марта. Организаторами конкурса выступили Центр детского творчества имени Аввакумова, сотрудники МЧС города и представители Азбестовского городского отделения ВДПО. Учащиеся школ и юные пожарные состязались в преодолении этапов полосы препятствий. Состязания проходили на открытой площадке Центра детского творчества в Лесном массиве. На обязательном маршруте юным пожарным приходилось проявлять творческую активность, физическую подготовку, сплоченность команды, преодоление дистанции полосы препятствий. Трудные испытания ожидали участников, но им это не помешало дойти до конца соревнований. Интересным и запоминающимся стал конкурс «Костер», который проводится в рамках городских соревнований. Целью его является научить детей правильному поведению в случае пожаров, то есть правильному поведению при разведении костров в лесах, то есть на природе, то есть в зимнее время, летом, чтобы данные костры не превратились в лесные пожары. То есть сегодня будет проведено теоретический будет этап и практический, то есть в теории будут задаваться детям вопросы, на которые надо будет ответить правильно. То есть вопросы будут на тематику пожарной безопасности, разведения костров в лесах. То есть и также за определенное время, то есть с помощью принесенных ими дров и подручных, так сказать, средств надо будет развести костер, который должен прогореть в течение минуты. В практической части конкурса судьи предложили ребятам развести костер безопасным способом, устойчивое пламя которого должно продержаться в течение 1 минуты. Каждую команду оценивала жюри. По итогам конкурса «Костер» были подведены итоги.